Всем привет, дорогие друзья, с вами Оксан, и сегодня мы, поиграем в Deadbolt. Так, суть такова, эта игра вообще просто в нее изи играть, она просто тупо понятная, здесь легкое управление, как вы могли заметить, я уже прошел 3 миссии. Да, 3 миссии я уже прошел. Так, и нам, нужно убить вот этого, походу, чибрика. Так, что мы сейчас и сделаем. Так, пробегаем. Ставим им хедки. Ага. Просто это сейчас такой тупой фейл был. Так, ждем, сейчас этот пацан пойдет. Вырубаем свет. Так, ну это было просто изи. Так, я вот не понимаю, что это за наркотик или что это, хрен поймешь. Так, нет, это будет очень сильно опасно. Давайте так, что сделаем вот так. Перед ним появимся. Настреляли ему в голову. Прячемся сюда. Так, убили. О, да почему ж такой фейл, блин? Убить этого. Так. Давайте выключим свет, чтобы нам получше было спрятаться. Так, извините, если вы слышали клацанье. Тупой фейл. Простите за эмоции такие. Короче, меня это бесит. Умри. Умри, умри. Ну, хотя не обязательно было свет выключать. Короче, сейчас вернемся через пару сек. Короче, я завалил всех, остался убить вот этого чибрик. Я не знаю, пойдет он сюда или нет вообще, но... А, нет, пошел. А, ну все, туда ему капец. Ждем. Все. А, вот R-чек. Так. Ага. Так, не буду это ничего читать, потому что не очень-то английский знаю. Да и времени времени много уйдет. Так, все. Первую миссию мы прошли, ура. Вы еще посмотрите, сколько у меня смертей было. Просто 9 смертей. И довольно мы прошли на все. Это очень странно. Так. Графика тут тоже хорошая. Ну, проработки все хорошо проработано. Так. Вот, прошли. Будем, проходить по 3 миссии. Я думаю, это будет нормально. Так. Не понял. Это что за собаки? Ага. Значит, они не умеют двери открывать. 1+. Мы его сзади ходим, вырубаем свет, уходим. Давай сюда. Ага, на собаку так не работает, да, значит? Куда мы? Раз, два. Вырубаем свет. Ждем. Да, тактика у меня просто божественная. Так, значит, вырубаем свет, заходим в вентиляцию, быстренько, чпонь. Так, по сути тут никого нету. Просто подбираем УЗИ. Дальше идем с револьвером. Ой, не туда, пацаны, не туда. Угу, мне собакам помешало. Так, тут, надо что-то продумать правильно, как вообще можно что сделать. Потому что тактика у меня опять божественная. Простите за фейлы. Лол, патронов не хватило. Так, но все равно мы эту собачку убьем. Потому что в следующем она нам помешать может. Так. Там еще есть... Как же тут правильно сделать? Так, у меня созрел план. Серьезно, тут можно было пройти? Окей. Так, мы его завалили.
Уходим. Так. Я чуть штаны немножко не наложил. Ага, их с крыши спустилось. Так, ну здесь, по всей видимости, их нужно убить. Так, это вход вниз мне не нужен. Так, они идут. Но мне не хватит патрон. Придется с ножа их... Нет. Первый. Второй. Так. Есть. Фу, мы прошли. Наконец-то мы прошли хоть что-то. Так, это у нас уже, пацаны, вторая миссия. Осталось нам пройти последнюю, и мы проходим на все. Это классно. Раньше, когда я играл в Undertale, говорю. Раньше, когда я играл в нее, то просто мне как-то не очень-то и заходило. Сейчас просто что-то на изи заходит. Так, вот у нас, пацаны, последняя миссия осталась. Фу, гадно бы ее пройти. Так. Что это у нас в руках? Нет, голова. Фак, голова спалила. Ага. Так, чувак, уйди. Их очень много. Так. Я уже практически наполовину прошел, ждем его. Давай, иди сюда, я здесь. Ага, он дурак. Так, этого тоже ждем, потому что он однозначно должен пойти сюда. Так, ждем. На тебе по хлебальнику. Так. Нет. Так, ну что, не встали? Они будут проходить или нет? Давай. Так. Пока что, ребят, я бы не сказал сложно. Но я чуть-чуть напрягся дико. Так, этот в туалете сырет нормально как бы. Так. Остался нам убить вот этого. Так, мы его убиваем. Выходит этот чел. Просто все обойму у него усаживаем. Так. Кого-то спасти надо. Ага. Так, это что-то какой-то чел. Мы сказали ему спасибо. Так, теперь возвращаемся просто тупо к тачке. Да, ребят, мы прошли 3 миссии. Я победитель по жизни. Так, вот такая, короче, ребят, у нас игрушка. Игрушка просто офигенная. Больше я ничего не могу сказать. На этом я с вами, ребят, прощаюсь. С вами был Xfan. Всем удачи, ребят, всем пока.